Компания «Партнер» представляет охранный комплекс на базе системы «Автолист» для автомобиля S-класса в кузове 222. Автомобиль оснащен функцией комфортного доступа к LSGO. Проблема индивидуальных угонов с помощью удочки решена здесь таким образом. Как только метка системы «Автолист» пропадает из зоны действия автомобиля, автомобиль не реагирует на штатный ключ ни путем дотрагивания до ручки дверей, ни путем открывания и закрывания автомобиля штатный ключ. То есть произведена блокировка штатного радиоканала. Как только метка от системы «Автолист» появляется в зоне действия автомобиля, машина работает штатно. Постановка снятия системы с экрана происходит по закрытию или открытию автомобиля. Также для дополнительной системы безопасности это вторичная авторизация пользователя. Как это работает? Произошла сработка системы блокировка двигателя по причине, что водитель автомобиля не ввел подтверждение, что это он. Повреждение происходит в комбинации штатных кнопок, причем эти кнопки можно выбрать при установке системы. Еще раз демонстрируем работоспособность системы. Закрывается автомобиль, метка выходит из зоны действия сети машины. Соответственно, автомобиль не реагирует на штатный ключ. Ни к LSGO, ни через радиоканал. Как только метка появляется в зоне действия, машина работает в штатном режиме.